Сватово местный военкомат начал формировать отряды обороны. Эти подразделения будут находиться в так называемом режиме ожидания на случай объявления военного положения. В них зачисляют добровольцев, а их костяк составят участники так называемой народной самообороны. Подробности от наших корреспондентов. В 2014-м, чтобы не пустить на территорию Сватовского района так называемый «Русский мир», местные активисты объединились в народную самооборону. Установили блокпосты с круглосуточным дежурством, патрулировали в городе и на важных объектах. До 200 людей было. Вот. Поделились на э, невеличкі загоны. Вот на этом месте был блокпост. Далее выше туда, до в сторону трассы Луганский, на раскопанную. Вот. Варили куліш, відпочивали, ну і слідкували, щоб, не дай Боже, не непрохані не гості приїхали. Багато під'їжджали нас тут, кричали про російське, на що ви нужите. Луга, Луган, Федерація, хорошо, ЛНР, хорошо. Ні. Ми кого, кого ціля відганяли і лопатами гнали. Ну і так і почалось потрошку-потрошку. Участники этого формирования теперь составят военный резерв отряда обороны на базе местного военкомата без статуса бойцов вооруженных сил до объявления военного положения. Пока что с ними будут проводить занятия по огневой тактической подготовке оказанию неотложной помощи. Они формуются в особый период, также, мирный час, но они будут выкрустовываться у чисто У період військового стану вони будуть призначені для охорони важливих державних об'єктів, органів військового управління, органів місцевого самоврядування, місцевої влади, також банки, мости, блокпости. Случаї военного воєнного положення, члени в оборони, будуть проходить службу исключительно в пределах району і на правах мобілізованих вооруженных сил. Під час введення воєнного стану набувають статус військовослужбовця, За ними сьогохняються. Соціальний статус, усі соціальні гарантії, вони приходять на штат військового комісаріату. Желаючих защищать свой город, і район от возможной говорять активісти. активисты, теперь даже більше, ніж два года назад. Те, що було в чотирнадцятому році, це була ну, ініціатива громади, це було. Ну ничем не поддерживалось, ну по крайней мере сначала. То сейчас уже держава поддерживается, это хорошо. Количественный состав отрядов обороны, которые будут сформированы, и персональные данные их участников будут держаться в тайне. Все они до формального зачисления должны пройти проверку специальными службами. Юлия Щербак, події.